Собранность, четкость и уверенность. А Без да. Что такое? Какие-то претензии у Бандуры? Незразумно, что такое? Непонятно, да, что там случилось. Но ну, не надо нервничать в э, Бандуре. Надо успокоиться и... и успока... да, да, да. Конечно, конечно. А давай только но. Что не так сделал ровать. А, может, он что-то сказал, ну, что-то сказал. А что сказал? Ну, тоже не... Она на конечно. Но... А, вот что. Бастя за чё? Да, да, да. Золото Получил манури, карточку за, за но Влипул. спровоцировал. Косет. А то еще сказал, да. Конечно, нельзя. Вы едите один хлеб да, и вы... уважайте друг друга. Чем такие ситуации? Ну, ведь, ведь металлурга. Вот это надо. Данила, да. Развел Паулан. <свят> Дивится, нам снова борозюка показывает. Да, мне, мне кажется, нахи... мне кажется, не будет бить Николай. Вот это его состояние и поза его. Да она... Винсам он должен был сказать тренеру, да, я готов, я не буду. А он, мне кажется, говорил, сказать говорил, так. да. Ну, так, можно по губам, побоить. насколько я силен сурдоперевода, сейчас много специалистов появилось. Но мне показалось, что он говорит, я бить не буду. Можно его. Так, кто-то нас били мяча. Ой, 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 выше варит пробывая. кто же у нас был? Да, это Ткачев? Ткачук, по-моему, нет? Ну, по как, нам... как? У нас -таки грубо. такие... Да, Ткачук. Ткачук был. Это дуже добро видно, на жаль, но... но... Ну, все что поделаешь. Великие футболисты мы не забивали несколько дней назад. Поэтому, если это послужит утешением, ну, можно этим утешиться. Навряд ли, да. Да, навряд ли. Так. Чем вы вытворюсь, Металлург? Егор Казарян, да? Казарян, да. 11 номер mm. Металлурга. И забываю. Очень четко, да. Не скажешь, что ты играл 120 минут. Так, пробил уверенно, мощным, без Он шансов. Нам неведомо, возможно, металлург тренировал. Мы с не знаем, возможно, э, после матча. Не, не могу сказать, это и тренировка. А но, вы в итоге по типу финала задавали, были пенальти? Да, били, да. Били, собирались, На да. Режиме, да. Ну, да. Ну, как бы, все равно каждый должен попробовать, мало ли. Вот. И элемент соревновательности добавлял э, расчем, да. носов тогда. На команды делились. Третий удар в Карпат. Удар! А, вот -а -а, да, Бандура. Как, да, повезло сейчас Авелару, но... Авелар забывает Все другой мяч. все пробил, да. Пробил Бандуру. Бандура, но и Ведмина зараз играл. Просто не на ло. Дивите. три шечки всем выстрелил Сильный был удар. Да. Хороший удар у Авелара. Поэтому не хватило силенок в руках. Да. Даже, не смог жестче поставить Чуть-чуть бы на, на 10 сантиметров. Смотрим. Ой-ой-ой! А, ну это, это просто, потолок да, потолок. Повезло. Вот, просто повезло. Просто где повезло, где-то. Потому что пробил. Если б чуть бы чуть сильнее пробил, попал бы в ноги. А так очень уж богатинов бросился резко в угол. Ташина. Ну на грани, До на грани. Шина. На да. грани. Да. Так, кто у нас там? Вилли Лукас. Лукас, ну что? Лукас. Представник краины чемпионов. Забывай. Хорошо, да. Хорошо, четко в угол. Ничего не придумал, не выдумывал. Так, и кто за ну, Картычан. Ну, Картычан, а, Картычан so. писал. Андрей Никитин там. Все сказывай сейчас. Мы сам Алкипер пометаем, да? Да. Андрей Никитин. Восьмокротыча. Я думаю, вратарь, может быть, они вдвоем репетировали. Помимо игроков еще и вратарь должен тренироваться, принять. Но смотрим. Опа, и рятую Богатинов. Да, yeah. це по 4 удара. Выконали 3-3. Один промах был у Карпата, один у Металлурга. Зрівнялися шансы? Ну что не так сделал, а? технику выполнил, да? По центру ворот и удобная высота для вратаря. И не было обманы как-то. Э, очень простенько пробил. Удар. Ну, нервы, нервы сдали. Поэтому наверняка хотел бить... Э, угол там. Да, ну... И зараз Фаденский Ой-ой-ой! Ну, уже Артему. Не, Артему как раз поталанова. Я говорю, Артему поталанова. <laughs> да. Года, не поталанула вратаре. Дивите, давайте зараз еще раз. Счастье было на боте. Да, вот. Гравча Карпат. Зараз Вроде бы уже ногами. С... Ага. Тоже, То сад... да, та, сад... та, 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 же сада. удача была, как и с ударом шины. Удача была на стороне пробивающего. Задоволенный Федецкий, безумовно. Так, и кто у нас там остальный? Воловик. В этой пятерце Воловик. И забывает. Без, без вариантов. 4-4. После первой серии. И серия продолжается. Худобяк. Худобяк идет. Да. Не Продолжается спеша, цей марафон. Хорошо, ну, можно разумело, Очень высокая ставка. Понимаете, для не выше, конечно, чем два дня назад или три дня назад. Но для этих команд очень высокая. Забываем. Абдуры, все называется, вратаря. Худобяк и пьяч. мне кажется, не обманывал. Не? Бил свой угол. Просто. просто Бандура начал гадать. Мне кажется, начал гадать и, и имитировать там и ложиться раньше времени. Да, Выдержать. Вот Богатинов все-таки выдерживает паузу, ту необходимую для вратаря. И в последний момент, если игрок пытается обмануть, он, он пасует он теряется. А тот, кто настроен четко на удар, свою, заранее подготовлен, знает, куда бить, тому как бы проще бить. Василь Прима. Забывая. Да, тоже. рядом. Рядышком, да, рядышком, да. Бедный Олег Артусевич. И позавтра зараз керевникам клубов. 5-5. После шести ударов. Так, теперь у нас сьома серия. Кто у нас там будет выполнять этот удар? Половец. Бандуру показывает. Да. Подивился на поперечку. Чем силен был Елинск, э, стоял до конца. Не раньше времени никогда не прыгал. Ну, Валик вот эти, был. Как действовал Такие на кролика. Да? Да. Ох, девятку. Да, Мастерный удар. Самую по паутину. По-моему, сам такого удара не ожидал от себя, так, так всплеск таких эмоций. А скажите, вот на вашу думку, Александр, Выреши, Ирисе куда ты В остальных волчьих уже витколы идут. Нет, нет, нет. Уже в вы, вы знаете? Знаю, они же тренируются, они знают. И заранее уже знают, как, как будет бить, в какую. Конечно. Никакой здесь импровизации Хе, не должно быть. и ответ Металлурга. Что у нас там в Так и Морозюк. Не, ну если уже пятерка э, ну? закончена, уже индивидуально каждый по разу. Микола Морозюк. Тыса на стадионе. Забывая, не без проблем. Да. Рядышком, <смех> все <смех> время рядышком. <смех> <Реакция>. <смех> Но да. сегодня, по-моему, э, либо валидол, либо что-то другое, но ПТНК, э, конечно, но это пульс Давите. под 150. Да Видите, практически, как, удар, Удар в... так. Да, Богатинов рядом. Мерцевую участку нам показал. Да, может. Хотя если Ему до пенальти да. дойдет, вряд ли сейчас надо конспектировать, кто куда бьет. Милошевич. Е кому конспектовать. И что, попрычка? Танга, да, по перекладину. Так. Шесть, шесть. есть шанс. Деминский, бачите, все скажет. Зараз есть шанс выиграть. И матч у донецкого Металлура? Иванка. Иванка? Да, молодой парень, все-таки есть риск определенный в этом. Но... А там есть не залучилось, то Чечер есть, ну, до Чечер, да, и тот же и Бандура иногда вратари очень хорошо пробивают. Мы, я не знаю, чем умею быть Бандура. Попаречка была Ну, посмотрим, посмотрим. За Металлург. Вот, смотрите, реакция игроков Металлурга. Да. Ну, что? Вот Иванка. Смотрим вывода девятку донецкий металлург шикарная точка но все ну молодец да какие претензии до богатинова да все сделала что мы ну во-первых давайте эпизоды вспоминать трайра 1 на 1